Всем привет! Мне нравится делать новые цвета и формы. В этом видео я покажу, как делать браслет. Поэтому подписывайтесь на канал, пишите комментарии, ну а я начинаю. Для начала надо набрать 6 бусин 5 размера, 6 бусин 4 размера, чередуя между собой, и завязать угол, образовав между этим круг. Теперь нашу иголочку нужно протянуть через 4 и 5 бусину. Набираем 5 бусину и проходим в 5 соседнюю. Снова набираем 5 и проходим через 5. Снова набираем 5 и проходим через 5. И так продолжаем, пока не закончим ряд. Теперь, продев иголочку через 4 бусину, набираем 3 серых бисеринки. И проходим иголочкой в 5 верхнюю бусинку. Снова набираем 3 серых. И проходим через 4 с обратной стороны. Проходим в 5 и снова в 4. Снова набираем 3 серых бисеринки. И проходим через 5. Снова 3 серых бисеринки. И проходим через 4, 5 и в 4. И так до конца ряда. Теперь, после того, как мы закончили ряд, нашу иголочку продеваем через 4 бусину и проходим через 3 серых бисеринки. Набираем 11 серых бисеринок. Одиннадцать штук. И проходим через 3 серых бисеринки с обратной стороны, потом в 4, в 5 и опять в 4.
Снова проходим через 3 серебряные, простите, через 3 серые. И снова набираем 11 серых бисеринок. И проходим через 3 серых бисеринки и в четвертую. Потом в пятую и снова в четвертую. И так до конца ряда. После того, как мы закончили ряд, нашу иголочку нужно продеть через четвертую бусинку и продеть через 2 серых бисеринки. Дальше нам понадобится зеленый бисер. Набираем 3 зеленых бисеринки и проходим с обратной стороны через серую. Продеваем иголочку через 3 серых бисеринки. Протягиваем. И снова набираем 3 зеленых бисеринки. И снова проходим через серые 3 с обратной стороны. Протягиваем, снова набираем 3 зеленых бисеринки. Снова проходим через серую бисеринку, через 4. Протягиваем. Снова набираем 3. И протягиваем через серую, через 4. Снова набираем 3 зеленые. И протягиваем через 3 серые. Снова 3 набираем. И протягиваем через 3 серые с обратной стороны. И последний раз набираем снова 3 зеленые. И проходим через 2 серые и через четвертую бусину. У нас должны получаться зубчики. Проходим в пятую, снова в четвертую. И так продолжаем до конца ряда. Теперь нашу иголочку продеваем через пятую бусину
И набираем 5 серых бусинок, бисеринки точнее. И проходим через эту же 5-ю бусину с обратной стороны, продевая через 4-ю и снова в 5-ю бусину. Снова набираем 5 серых бисеринки. И проходим через 5-ю, 4-ю и снова в 5-ю. И так проделываем до конца. Теперь нашу иголочку проходим через 4-ю бусинку и продеваем через 3 серых бисеринки, которые мы только что делали. После чего набираем 3 серых бисеринки. И проходим через 3-ю следующего ряда. Нам надо каждые зубчики соединить между собой. Снова набираем 3. И проходим через 3-ю бусинку, бисеринку точнее. Снова набираем 3 серебряных, точнее серых. И через 3-ю бисеринку. Набираем 3 бисеринки серых. И проходим через 3-ю. Снова 3. Снова через 3-ю. Итак, снова 3. И снова через 3-ю. Теперь плотно затягиваем ниточку. И чтобы крепче держалась, можно пройти еще раз вокруг. Дальше нам понадобится большая бусинка 10-го размера. Набираем бусинку на иголочку и примерно на глаз смотрим в середину, чтобы была у нас. Проходим через серую бусинку, точнее бисеринку. И протягиваем иголочкой, закрепляем. Через серую опять бисеринку.
Можно еще раз пройтись. Чтобы наше изделие крепче держалось. Точнее, чтобы наша бусинка крепче держалась. И никуда не убегала. Ну и чтобы сама середина никуда не расходилась. Еще раз пройдем. Затягиваем саму ниточку. И у нас с вами получается вот такой вот листочек, точнее цветочек. Для нашего браслета таких цветочков понадобится 3 штуки. Спасибо за просмотр. Пишите комментарии, рада любой критике. Ну а следующее продолжение я сниму в отдельном видео. Всем спасибо!